Газель 3302, что стучит, шумит и гремит в данном автомобиле. Здравствуйте, уважаемые подписчики и гости канала. В поисках ответа на данный вопрос решил прозондировать бескрайний интернет и в принципе не нашел ни одного толкового видеоролика, который бы систематизировал все посторонние звуки, которые исходят из данного автомобиля. То есть кто-то отдельно там про двигатель рассказывает, кто-то отдельно про выхлопную систему, кто-то отдельно про карданный вал. Но чтобы вот прям все так вместе, ничего такого я не увидел. Опять-таки спешу обратить внимание, то, что я сейчас буду рассказывать, во-первых, не относится именно к вот этой вот машине 2000 года выпуска, а, наверное, все это смело может подходить до Газели года 2008-2010 годов. Во-вторых, не такой я большой специалист, и вряд ли я знаю все и вся об этом, поэтому если я что-то забыл назвать или назвал неправильно, буду только благодарен, если вы поправите меня в комментариях. И в-третьих, для тех, кто только посетил мой канал впервые, буду вам крайне благодарен, если оформите на него подписку. Ну что ж, поехали. Во-первых, сразу хочу сказать, что подвеску я трогать не буду, потому что звуки из нее исходят крайне специфические, и их, по крайней мере, можно легко услышать, высунув свою голову в окно, либо остановившись и посмотрев, то есть целы ли все металлические элементы, либо как вот здесь вот вылетела подушка. То есть этот звук тяжело с чем-то перепутать, поэтому пойдем сразу в кабину. В кабине же я хотел посвятить внимание именно тем звукам, которые исходят у вас из-под пятой точки, так как их сложно с чем-то перепутать, так как они связаны непосредственно с коробкой передач. Самый главный звук, который вы можете здесь услышать, но не считая, естественно, передней и задней скорости, когда все понятно, это хруст на ходу при переключении передач. Как правило, это связано с переключением второй и третьей передач. Как правило, это синхронизаторы КПП, ну, либо же выработка других механизмов. Чаще всего это дело еще вдобавок ко всему сопровождается вылетом ручки коробки передач в нейтралку, особенно под нагрузки. Также свидетельствовать о том, что у вас коробка передач доживает свои последние дни, может свидетельствовать специфический шум, точнее даже не столько шум, сколько шорох, опять-таки из-под пятой точки, при запуске и глушении автомобиля. Услышав все эти звуки, поймите, дело беды коробка. Как правило, остальные все звуки это связаны с нижней частью автомобиля, а именно это карданным валом либо глушителем. Но есть еще один звук, он крайне специфичный, его тяжело с чем-то перепутать, а именно это гул. Причем гул такой не именно связанный с подшипником, то есть тот гул, при котором вы можете там весь день отъездить и ничего с вами не будет, а весьма специфический гул, отличительной чертой которого является то, что буквально там уже через час езды у вас отваливается голова. Если этот эффект, скажем так, вам знаком, то имейте в виду, скорее всего, у вас наступила хана прокладкам приемной трубы. Потому что этот звук очень похож на звук износа того же самого подвесного подшипника, но по моему личному опыту самой отличительной его чертой является то, что гул резонирующий, следствием чего буквально там через час-два вам уже жизнь не мила, и такое ощущение, что вашей головой пару часов играли в футбол. Для определения последующих звуков нам необходимо будет залезть под машину. Начнем с той части карданного вала, который ближе все к той же самой коробке. Здесь, помимо всем нам известных крестовин, есть еще вот такие вот штуки две. Одна называется пыльник защиты сальника на коробке, вторая под ней находится непосредственно сам фиксатор пыльника у коробки передач. Зачастую после длительной эксплуатации автомобиля он сползает сам на карданный вал, следствием чего металл бьется о металл и образуется весьма специфический звук, звонкий, именно как удар металла о металл. Двигаемся дальше на так называемый подвесной подшипник. Отличительная черта непосредственно самого подвесного подшипника заключается в том, что в зависимости от того, насколько этот механизм мертв, вас может преследовать целый так называемый
букет звуков. То есть он может гудеть, пищать, свистеть. То есть если он окончательно рассыпался, то уже трещать. Самым основным фактором, по которому вы можете определить, что дело все-таки в подвесном подшипнике, то в зависимости от того, насколько он у вас мертв, на машину будет идти вибрация при движении. Недалеко отходя отсюда, поговорим про вот этот вот элемент, который называется крестовина. В зависимости от того, какая у вас машина, их может быть несколько, и 2, и 3, бывают и такие. То есть основной звук, как его можно определить, что у вас наступает смерть крестовин, это у вас происходит при трогании. То есть звук напоминает щелчок. Этот щелчок связан именно с вот этими вот разбитыми чашками. То есть еще раз, если у вас чашки разбиты, то звук будет напоминать щелчок. Если же внутри крестовины у вас окончательно закончилась смазка, то опять-таки будет звук, а звук этот будет напоминать, не знаю, скорее некий свист. То есть повторяем, если при трогании идет щелчок, то дело в чашках. Если при трогании, при движении у вас свист, то скорее всего закончилась смазка. Как правило, легче всего это определить именно непосредственно сам свист при заднем ходе. Бывает также некий звук, напоминающий шелест. То есть, как правило, он связан либо с тем, чтобы тросик ручника, либо иные элементы, вот такие вот, у вас касаются непосредственно самого вала. Тогда у вас звук будет напоминать шелест. Также в продолжении темы крестовин хотелось бы сказать, что порой бывают достаточно такие отчетливые и жесткие щелчки. Но опять-таки это все зависит от того, какая именно у вас машина, какая именно газель, какой именно у нее год выпуска. То есть это может быть еще связано с тем, что у вас, как это называется, опустились сателлиты. Далее перемещаемся вот сюда, вот к редуктору заднего моста. Что у нас здесь может быть? Здесь также у нас могут быть щелчки от крестовины. Что еще может быть? Может быть вибрация и стук в том случае, если у вас разболтались данные болты. Потом что еще здесь может быть? Бывает, не всегда, но редко бывает, срывает от износа либо от иных факторов вот этот элемент, который называется хвостовик редуктора заднего моста, и он начинает крутиться отдельно от самого редуктора. Поэтому у вас получается такой достаточно специфичный звонкий звук, как будто кто-то сзади в машине бьет по колокола. Далее могут быть специфические глухие тарабанящие звуки. То есть в большинстве случаев это связано с тем, что какие-то элементы не закреплены. Например, как вот здесь глушитель отошел. Далее, что еще стоит понимать относительно выхлопной системы, то если у вас специфические звуки появляются именно при нажатии либо сбросе педали газа, то это однозначно выхлопная система. Звуки, относящиеся к подвеске, как я уже говорил, я обсуждать не буду, потому что их определить достаточно легко. Итак, повторюсь. Если звук у вас звонкий и близкий к вам, то, скорее всего, речь идет либо о фиксаторе пыльника, либо непосредственно о пыльнике коробки передачи. Если звук напоминает бой колоколов, такой сильный удар металла о металл, то, как правило, у вас сорван хвостовик редуктора заднего моста, который крутится отдельно от самого редуктора. Далее, щелчки при трогании, а также свист, то, скорее всего, у вас речь идет о крестовинах карданного вала. Если специфический звук появляется именно в тот момент, когда вы нажимаете на педаль газа, либо ее сбрасываете, то с наибольшей вероятностью речь идет именно о выхлопной системе. Так же, как и глухой тарабанящий звук говорит о том, что какие-то элементы не закреплены должным образом. Шелестящий звук, как я уже говорил ранее, это звук относится к тому, что какие-то элементы разболтались и они у вас касаются карданного вала. Что же касаемо вот этого элемента, который в простонародье называется подвесной подшипник, а по-научному промежуточная опора карданного вала, то здесь у вас будет целый букет звуков. Как правило, этот букет зависит от того, насколько здесь внутри убиты подшипники.
но его достаточно просто будет определить, потому что в большинстве случаев все неисправности, связанные с ним, сопровождаются не только гулом, там, свистом, скрежетом, но и определенной вибрацией на кузов данного автомобиля. Таким образом, надеюсь, данный видеоролик был вам полезен. За сим я откланиваюсь, подписывайтесь на мой канал. Удачи на дорогах, берегите себя.